Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики и зрители. Сегодняшнее видео хочу посвятить крайней работе в этом году. Сделал такую каминную решеточку. Извиняюсь, самого процесса изготовления у меня видео нету. Что мы использовали? Это квадрат 10. Это у нас 10 пруточек, кругляк 10. Хомуты это раскованная, тоже 10 раскованный прут. 40-я полоса декорированная, да, пробитая вот так вот у нас. Клепки, фальш-клепки. Такие вот цветочки сделал, да. Вот такую защелочку. Смотрим. Пробегусь, как делалась полоса. Вот такое приспособлением таким. Это просто шарики, наваренные от подшипника, шарики, наваренные на куске вот этой рессора кусок. Нагрели, ударили, нагрели, значит ударили. Клепки делал вот в таком штампе. Была куплена клепка, значит, это кусок полуоси был. Нагретый, туда вбита сама клепка, и вот такой штамп получился, да, на скорую руку. Такая вот работа у нас в выходящем 2020 году. Красил термостойкой цертой краска, и патина также термостойкая. Так, значит, еще хочу что сказать. Сделаю, хоть и на ютубе их очень много, обзоров на полуавтомат. Вот есть у меня такой полуавтомат Аврора, Аверман 200. Работаю я им год, как приобретал в прошлом году, в декабре месяце. Сделаю на него видеообзор. Почему хочу сделать? Есть у нас еще два полуавтомата. Это полуавтомат Торус и полуавтомат Сварог. На них будет также сделан обзор. И мы посмотрим, какой аппарат, допустим, лучше будет выбрать из этих трех, так как приблизительная цена на них одинаковая, хотя Сварог дороже из всех этих трех аппаратов. Сделаем обзорчик, посмотрите. То есть вот так. И еще будет обзор на плазморез. Такой вот Торус. Все это мы сделаем. Хочу сказать, что обзор на полуавтоматы очень даже интересный. Точнее, работа данных всех трех полуавтоматов очень даже такая интересная будет на них обзор. Все три полуавтомата работают хорошо, отлично. Хочу сразу сказать. Но есть свои плюсы, есть свои минусы, как в сборке, так и в самой работе. Так что, ребят, ждите. Обязательно будет. Уже, конечно, не в этом году, в следующем. Но обязательно сделаю, так как сам весь YouTube я тоже пересмотрел. И обзора по отдельности есть, а вот сравнения всех трех аппаратов, их нету. А человек, который столкнулся и хочет купить себе полуавтомат,
как всегда, стоит перед выбором. Вот, поэтому для тех, кто будет покупать полуавтоматы, для них, я думаю, будет это полезное. Ну все, всем добра, с наступающим вас Новым годом. Всем желаю здоровья, самое главное, вам, вашим близким, вашим семьям. Пока.